Поворотничек, ничего особенного. Дальше дорога поднимается все больше. Вот то, о чем я говорил. Сальто, ну, о, это по-португальски у всегда читается, поэтому это сальту ду прегу, сальту ду прегу. Сколько километров, непонятно сколько, тут добрые люди постарались максимально скрыть эту информацию. Ну, еще иду. Ну, мне кажется, что километр 2, не больше.